Здравствуйте, дорогие пятиклассники! Добро пожаловать на урок русского языка и литературы. Всем я желаю вам солнечного, позитивного настроения. Ребята, сегодня мы с вами продолжаем тему «Литературная сказка». В сказке дивной очутиться каждый хочет, ты поверь. В книге сказок приоткрыться может сказочная дверь. И если сказки кто читает, туда, бывает, попадает. Про всех сказочных героев все же здесь он узнает. Ребята, сегодня мы с вами выполним несколько заданий. Упражнение 323. Внимательно прочитайте отрывки Ганса Христиана Андерсена. Назовите, из каких они сказок. Вдруг из чащи тростника выплыли 3 чудных белых лебедя. Они плыли так легко и плавно, точно скользили по воде. Утенок узнал красивых птиц, и его охватила какая-то странная грусть. Полечу-ка я к этим царственным птицам. Они, наверное, убьют меня за то, что я такой безобразный, осмелился приблизиться к ним. Ну и пусть. Лучше быть убитым ими, чем сносить шибку кур и гусей, толчки птичницы, да терпеть холод и голод зимою. Ребята, из какого отрывка эта сказка? Конечно, ребята, это сказка «Гадкий утенок». Давайте, ребята, мы с вами посмотрим отрывок из этой сказки. И вот в одно морозное утро он снова увидел чудесных птиц. Они собирались в дальний путь. Так и совсем замерзнуть можно. Пусть лучше заклюют меня эти величавые птицы, чем погибать одному от мороза. Утенок даже не мечтал о такой радости. Прекрасные лебеди приняли его в свою семью. Он был невероятно счастлив, потому что встретил настоящих друзей. Как взглянул на нее, она была так хороша, он и представить себе не мог более умного, более прелестного лица. Теперь она не казалась ему ледяной, как в тот раз, когда сидела за окном и кивала головой ему. В его глазах она была совершенством. Кай уже не чувствовал страха и рассказал ей, что умеет считать в уме и даже знает дроби. А еще знает, сколько в каждой стране квадратных миль и жителей. Ребята, какая это сказка? Да, ребята, это отрывок из сказки «Снежная королева». Давайте посмотрим с вами маленький отрывок из этой сказки. Белую пчелку. Бабушка, расскажи, откуда прилетают к нам эти белые пчелы-снежинки? С далекого севера. Оттуда летят к нам через холодное море ледяные ветры, вьюги и туманы. Все они верные слуги снежной королевы.
ледяной дворец. В этом дворце живет сама снежная королева. А теперь, ребята, работа в группах. Вам задание. Задание для первой группы и задание для второй группы. Внимательно прочитайте и выполните задание. Прекрасно, ребята, вы хорошо справились с этим заданием. Следующее упражнение – упражнение 325. Прочитайте начало сказки Шарля Перро. Из какой сказки это отрывок? Как вы догадались? Правильно, ребята? И это отрывок из сказки «Красная шапочка». Давайте-ка мы с вами посмотрим отрывок из этой сказки. «Красная шапочка». Сказка Шарля Перро. Жила-была в одной деревне маленькая девочка, такая хорошенькая, что лучше ее и на свете не было. Мама любила ее без памяти, а бабушка еще больше. Ко дню рождения подарила ей бабушка красную шапочку. С тех пор девочка всюду ходила в своей новой нарядной красной шапочке. Соседи так про нее и говорили: вот красная шапочка идет. Как-то раз испекла мама пирожок и сказала дочке: сходи-ка ты, красная шапочка, к бабушке, снеси ей этот пирожок и горшочек масла, да узнай, здорова ли она. Собралась красная шапочка и пошла к бабушке в другую деревню. Ребята, задание. Найдите и выпишите из текста прилагательные женского рода вместе с существительными. Определите падеж. Молодцы, ребята! Да, это словосочетание «маленькая девочка». Какая девочка? Маленькая. Именительный падеж. Прямой и короткой дорогой. Какой дорогой? Прямой и короткой. Родительный падеж. Длинную тропинку. Какую? Длинную. Винительный падеж. Спелую ягоду. Какую ягоду? Спелую. Винительный падеж. И веселую песенку. Какую песенку? Веселую. Тоже винительный падеж. Молодцы, ребята! А теперь, дети, получите домашнюю работу. Упражнение 326. Внимательно прочитайте сказку Шарля Перро, как она называется, и вспомните их героев. Ребята, обязательно укажите падеж и найдите словосочетание с непроизносимыми согласными. Ребята, надеюсь, урок всем понравился. Всем всего доброго. Желаю удачи. Спасибо за внимание. До свидания.